kiss. What can I get? Just one kiss. Maybe something that I wouldn't miss. So look into that. And you kiss. Why can't I get just one screw? Why can't I get just one screw? Leave me, I know what to do. Лёша, выходи, не прячься. Какой красавчик! У меня колени трясутся. Не, я просто вообще не понимаю, что происходит. Мы с тобой уже 6,5 лет идем по этой жизни и будем продолжать идти дальше. И если ты вдруг споткнешься, ты всегда знаешь, что я рядом, и я тебя поймаю, поддержу. Надеюсь, ты меня не раздавишь, если будешь падать. Ты не просто мой любимый человек, а именно самый настоящий друг. Идешь, ты меня трогаешь, как братана своих. С тобой я могу поделиться всем тем, чем обычно даже с мужчиной было бы сложно поделиться. Ты понимаешь меня, принимаешь такое, какая я есть. Надя, пожалуйста. Ой. Ты, мы еще не успели выехать, ты уже облилась. Видели, какая актерская игра была? День тяжелый будет, я так правильно понимаю. Блин, Надь, у меня Nike и пятерочка. Да ладно, ну какая разница, Лёш, какой пакет? Мы его бросим куда-нибудь в невидное место, темное заберем и все. Ну давай лучше Nike, чем пятерочку. Excuse me. Oh, pardon. Pas de souci. Ce n'est pas. Спасибо тебе огромное за это, за то, что ты любишь меня такой, какая я есть, и знаешь меня на все 100%. Мне кажется, у нас не планируется каких-то прям там трогательных речей. Мы такие больше веселые ребята, нежели чем трогательные. Ай, Алексей, мы сегодня столько друг другу всего говорим. Может быть, кто-то от смеха поплачет, но не факт, что... Вот. От трогательности момента. Дорогая Надя, мы целых 6 лет шли к этому моменту, и вот он настал. Я безумно рад, что ты появилась в моей жизни, ведь с тобой я становлюсь только лучше. Для меня ты любимая жена и самый лучший друг. Я обещаю, в любой ситуации, в горе, радости, я буду поддерживать тебя. Ценить, оберегать и быть твоим сильным плечом, который поддержит тебя в любую минуту. И сделаю все, что в моих силах, чтобы ты всегда улыбалась. Я тебя люблю. Давай чокнемся, скажем, что мы сегодня все переживем, все у нас получится, справимся, всех вытерпим. Как будто на войну идем. Блин, это своего рода война. За здоровье, молодых. Спасибо, спасибо всем, присутствующим.
хорошо, что она в кедах. Я считаю, это отлично. My God, there it goes, another thought I can echo. My God, there it is, he's saying I'm too young for this. Do my thoughts mean a thing if I never know what I mean? He says, my God, you're only 17. С огромным удовольствием готов объявить вас мужем и женой. Ура! I never know what I mean, he said.